Следвай мечтите си. Помни историята. Обичай града си. Подкрепяй клуба си. Брани името свято. Обичай Ботев. Професионален футболен клуб Ботев Пловдив ви пожелава весела Коледа и честита Нова година! Уважаемые ботевисты, дорогие друзья, накануне светлых рождественских и новогодних праздников обращаюсь к вам с пожеланиями крепкого здоровья, счастья, семейного благополучия и незабываемых моментов с нашим любимым Ботевом. Пусть в следующем 2024 году мы все будем сильнее, сплоченнее, с верой в светлое будущее Ботев Пловдив. От имени всего руководства футбольного клуба заверяю вас, что наши усилия по возвращению Ботева на вершину будут удвоены. Я уверен, что нас впереди ждут радостные и счастливые моменты в жизни желто-черных. Мы предпринимаем все необходимые шаги для развития всех профессиональных аспектов клуба, укрепляя те области, где мы еще испытываем сложности. За последние несколько месяцев, несмотря на трудности, руководство Ботева активно работает над формированием команды и структуры, чтобы наш клуб мог достойно соперничать в болгарском футболе и достойно представлять Пловдив в европейских клубных турнирах. Мы продолжим работать в направлении усиления облика Ботева как уважаемой общественной институции, которой все сторонники могли бы гордиться. Выражаю искреннюю благодарность за вашу безусловную поддержку и любовь, которыми вы помогаете неустанно в наших усилиях принятой миссии. С наступающим праздником и сам Ботев. Спасибо. Следвай мечтите си. Помни историята. Обичай града си. Подкрепяй клуба си. Брани името свято. Обичай Ботев. Професионален футболен клуб Ботев Пловдив ви пожелава весела Коледа и честита Нова година!